В этом видео вы получите инструкцию путешествия в Турции, в частности, как мы самостоятельно посетили 33 достопримечательности Анталии, Кемера и поселка Бельдиби. Из них 27 достопримечательностей бесплатные. Вы узнаете, как до них добраться на общественном транспорте, сколько стоит проезд, какие есть особенности, в общем, всю необходимую информацию, которая вам пригодится на отдыхе. Также я покажу красивые места Анталии и расскажу, как их найти. В частности, вы увидите старый город Калеичи с площадью Республики, ворота Адриана, парк Ататюрка, башню Хыдырлык и улицу Ишиклар, порт старого города, водопад Нижний Дюден, набережную Коньялты, дикий пляж Бельдиби, а также музей песчаных скульптур и миниатюр Мини-Сити, канатную дорогу Тюнек-Тепе и многое другое. Также я дам небольшой обзор из недорогих кафе в разных районах и расскажу о ценах. Итак, мы остановились в отеле Лариса Бельдиби 4 звезды. Он находится в поселке Бельдиби в городе Кемер. Основные плюсы данного отеля – это красивая и большая территория, а также удачное место расположения. Рядом парк и куча магазинчиков с различными товарами и сувенирами, а также автобусная остановка, откуда ходят долмуши автобусы до Анталии и центра Кемера. Притом расстояние достаточно небольшое – ехать минут 30, что в Анталию, что в Кемер. Однако есть и минусы. Это еда в отеле и пляж с крупной галькой. Притом камни таких размеров, что быстро в воду не зайдешь, и только в коралловых тапочках. Но с учетом цены 400 евро на двоих за 8 дней по системе «Все включено», отдых получился отличный. Чтобы доехать до Анталии, нужно сесть в долмуш-автобус, как показано на фото, и доехать до остановки Мигрос 5М. Остановка расположена прямо через дорогу напротив нашего отеля. Цена проезда 6-9 лир, 1-1,5 доллара, в зависимости, из какого поселка вы едете. Оплата осуществляется при выходе, и лучше оплачивать в лирах, поскольку в долларах и евро дороже. В нашем случае в автобусе висели цены от 2 долларов, 2 евро и выше. Цена в лирах даже не была указана. Мы же, зная все нюансы, заплатили 6 лир за человека, и у нас вышел проезд за 1 доллар. Эти автобусы ходят раз в 10-15 минут с 6 утра и до 12 ночи, и ехать от поселка Бельдиби около получаса. Когда будете подъезжать, вы увидите с левой стороны колесо обозрения, а с правой торговый центр Мигрос 5М. Так и называется нужная нам остановка. Выйдя с автобуса, по вашу сторону будет находиться торговый центр, а через дорогу Актур-парк развлечений с аттракционами. Чтобы доехать до центра Анталии, вам нужно будет на этой же остановке пересесть в городской автобус КЛ-08. Однако перед этим нужно будет купить в автомате транспортную карту Анталии. Существуют картонные и пластиковые карты для проезда. Цена картонной 2 лиры, и пополнять ее можно всего 5 раз, притом в определенных ларьках с кассирами. Пластиковая карта стоит 7,5 лир, чуть больше доллара, однако ее можно безразмерно пополнять как в автоматах, так и в ларьках. Достаточно купить одну карту на всех и при входе в автобус, показав водителю, сколько человек вас едет, приложить ее к считывающему устройству нужное количество раз. Кстати, при выходе второй раз карточку пробивать не нужно, как в Дубае, например, иначе снимет двойную оплату. Стоимость проезда на сегодняшний день 3 лиры и 20 курушей. Если в течение часа вы делаете пересадку, то проезд бесплатный. Для посещения Актур-парка, торгового центра Мигрос 5М, океанариума и аквапарка, расположенных за торговым центром, можно спокойно выделить целый день. Океанариум Анталии работает с 9:30 утра до 11 вечера. Цена за вход 33 доллара взрослый билет и 24,75 детский, если покупать онлайн на сайте, который я указала на фото. Аквапарк работает с 10 до 5. Цена за вход на полдня 12 долларов, на целый день 15. Дети до 5 лет бесплатно. Рядом также расположен красивый парк Ататюрка, до него идти минут 5. Прогуливаясь по нему, можно дойти до археологического музея Анталии. Расстояние там 2 километра, полчаса ходьбы. Чтобы проложить маршрут из этих достопримечательностей, в Maps.me нужно занести названия, что указаны на видео. Археологический музей работает с 9 до 7, понедельник – выходной. Цена билета около 6 долларов. Недалеко от музея и парка расположена обзорная площадка с красивым видом на набережную Коньялты. Там же находится конечная остановка у трамвая «Ностальжи», который идет в центр города, проходя все основные достопримечательности. В автобусах Анталии есть бегущая строка, где можно видеть названия проезжающих остановок, так что нужную не проедете. Кстати, касаемо остановок и транспорта Анталии. Буква «Д» или надпись «Дур» «Дурак» означает остановку. Каждая остановка имеет свой номер, ее название нигде не указано, что изначально может запутать. Поэтому учитывайте этот момент и помимо названия запоминайте еще и номер, по которому, кстати, в Maps.me можно найти некоторые остановки транспорта.
Что касается автобусов, помимо номера на нем еще указаны две буквы, которые означают районы, между которыми курсирует автобус. Мы пользовались в основном одним автобусом КЛ-08, который идет в центр и проходит почти все основные достопримечательности Анталии. Его буквы означают, что он едет из района Каньялты в район Лара. Расписание данного автобуса и необходимые остановки смотрите на сайте, что указан выше. Итак, чтобы доехать до центра Анталии, вам нужно с остановки Мигрос 5М сесть в автобус КЛ-08 и доехать либо до площади Республики, остановка Джумхуриет Майдан 10035, где есть вход в старый город Калеичи, либо же выйти у ворот Адриана, это следующая остановка 10037, там также есть вход в старый город. Мы начинали свой путь с площади Республики. И еще один важный момент. Если вы сядете в городской автобус Анталии, не зная его маршрута, ориентируйтесь не на Мигрос, а на тот же аквариум или Актур парк и спрашивайте водителя, проходит ли он его, так как слово Мигрос означает магазин, и вас просто могут довести до любого супермаркета, который по пути проезжает автобус, а их в Турции немало. А чтобы вернуться обратно в Кемер или другие поселки, вам нужно доехать именно до торгового центра Мигрос 5М, который находится напротив Актур парка. И там уже сесть в Долмуш и доехать до нужного поселка. Чтобы посетить водопад Нижний Дюден, вам нужно на автобусе КЛ-08 доехать до остановки 10075, где расположен Дюденский парк. Это будет 39-я по счету остановка, если ехать от Мигроса 5М, и 30-я, если ехать от площади Республики. Дорога займет минут 40. Как увидите скейт-площадку, там и нужно будет выйти. От водопада можно добраться до пляжа Лара и фестиваля песочных скульптур. Вам нужно будет сесть на тот же автобус КЛ-08 и доехать до конечной остановки, которая находится в 100 метрах от входа в музей. Идти нужно будет вдоль дороги по направлению, как идет автобус. Цена за вход 30 лир, почти $5. Часы работы с 9 до 11.
5 километрах от музея песчаных скульптур находится перевернутый дом, где несколько локаций комнат, и сотрудник подсказывает, как правильно сфотографироваться. Цена за вход 20 лир взрослый билет, чуть больше $3, и 15 лир за ребенка. Следующая достопримечательность, до которой можно доехать от музея песчаных скульптур, это канатная дорога Тюнек-Тепе. Для этого нужно сесть в тот же автобус КЛ-08 и доехать до конечной остановки 13001, только уже в обратную сторону. Чтобы попасть на дикий пляж Бельдиби, вам нужно от парка идти прямо к горе. После того, как вы в нее упретесь, поворачивайте направо. Далее проходите арку и делайте поворот налево. Там уже будет туннель, который вы проходите, после чего спускаетесь к пляжу. Дорога занимает минут 30. В горе также есть заваленная пещера Бельдиби. Как мы добирались до Кемера? Возле нашего отеля сели в автобус, который идет из Анталии, проезжая наш поселок Бельдиби, и доехали за $1 до Белой башни. Это конечная остановка в центре Кемера. На перекрестке дорог, если завернуть направо и немного пройти, вы увидите магазин LC Waikiki, за которым также находится продуктовый рынок по понедельникам и вещевой по вторникам. Если же двигаться прямо, пройдя Белую башню, вы дойдете до фонтана, где, повернув налево, вы попадаете на пешеходную улицу Лиман с многочисленными магазинчиками. Кстати, хочу посоветовать хорошее недорогое кафе, расположенное в центре Кемера. Название для Maps.me указано ниже. Заказав шашлык, лепешку гюзлеме и картошку фри, нам дополнительно и бесплатно принесли салат, чай, общую лепешку с разными соусами, а к шашлыку шел рис и печеные овощи. За это все мы заплатили около $10. Порции очень большие, поэтому еда у нас даже осталась, и нам ее упаковали с собой. И последняя достопримечательность – это Мини-Сити. Парк миниатюр, расположенный в районе Кепес, в парке Дакума. Как добраться? Доезжайте до остановки Мигрос 5М, а оттуда в том же направлении садитесь на автобус ТК-51 или КМ-61 или МФ-40 и доезжаете до остановки Уздилик. Вход в парк бесплатный, там же находится и музей игрушек. Если мое видео вам было полезным, ставьте лайк. В следующем ролике я сделаю обзор наших покупок из Турции и расскажу, где значительно дешевле можно купить многие товары, а именно сладости, одежду, сувениры и многое другое. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить мои видео.